Крым ничей был, вам его просто дали погонять ну, на прокат, мне так кажется все. Ну как ничей, если это была территория Украины? Это при распаде просто СССР так получилось. Ваши родные знают о том, что вы в плену? Да. А как они узнали? Ну, когда меня в плен взяли, мне дали позвонить. И после этого вы как-то с ними связывались? Да. Ну, через Красный Крест письма звонил и приходили, давали звонить. А до того, как вы начали сидеть в СИЗО, вы же были в лагере для военнопленных? Да. да. Какие там условия? Ну, там как в детском, не знаю, в пионерлагере. Там, я не знаю, там жопу подмыла, наверное, война пленная. Работники. Есть очень хорошо да. относятся. Там, да. Какой была ваша жизнь до того, как вы пошли служить? Откуда вы, чем вы занимались, где учились? Ну, учился, ну, жил в Ростовской области, город Новошахтинск. Учился на мастер каменных работ, сварщик Новошахтинский автотранспортный авто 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 колледж. Вы его закончили? Да. В, в 2021 году. В 2018 пошел, в 2021 закончил. А какое население в этом городе, где вы жили? Близко 100 тысяч. Довольно большой город. Да. Угу. Районов много. Угу. И после окончания этого училища вы сразу пошли на срочку? Да. Я еще диплома не успел получить, но меня призвали. Дипломы уже мать ходила забирала. Угу. У вас есть мать, да, с родственников? Ну, у меня есть все. У меня брат, сестра, мать, отец. А вот пока учились в училище, какие были планы на будущее, чем планировали заниматься? На тот момент не планировал ничего. Просто гулял. И это закончилось, когда призвали на срочку? Ну, почему? После полтора месяца срочки точно так же и осталось. Только город поменялся. Из ну, 100 тысяч, но ну, переехал в 400 тысяч населения. А что за город? Псков. Там, где дислоцируется да, 36 В армию призвали в 2021 году, 2 -го июля, на срочную службу. И там по с полтора месяца подписал контракт. А почему решили подписать? Аль альтер Альтернатива срочной службы. Угу. Какие от этого были плюсы? Ну, то, что можешь дома жить, ну, и ходишь как на работу с 8 до 6. И зарплата. Какая была зарплата? 48. Угу. И сколько времени вы прослужили по контракту перед тем, как уже попали в Беларусь? Полгода. Угу. А как в Беларусь попали? Что сказали? Едем на учения. А вы вообще какие новости читали до того, как попали в Украину? С каких ресурсов? Я новости не смотрю. Могу сразу сказать, никакие, ни телевизор, ни телеграмми просто вазил таких, нет, ну, в основном. Развлекательные. Я новостями… Новости не смотрел никакие. Но вы же как-то понимали, что происходит Нет. в мире, в стране? Нет, я не смотрел новости. Мне это не, не интересно было. А какая у вас была зарплата, пока вы были на так званом СВО? По-разному. От 200 до 270. То есть это в четыре раза больше, чем было, да. когда вы служили по контракту? Да. А когда вам отдали приказ пересекать э, территорию Украины, вы понимали, что вы идете войной или нет, как? Тогда нет. Когда ну, а то... как? Думали, что просто вы заезжаете на территорию другой страны как? Просто так? Ну, я проехал через пункт пропуска. Вот стоял, но там никого не было. Просто по нему проехали. Без боя. Без боя. Я до 26-го. Вообще ни одного, ни разу, ну, не слышал, чтобы кто-то выстрелил. Когда мы вот заехали там Иван -Тиев вроде города или как, и... ну, только там первый раз. Mm -hmm. Это 26 было. Все. Но до этого мы просто ехали по, по трассе, вот трасса. А, ну а когда уже пришло осознание того, что это все-таки война, что вы не просто так заехали? Ну когда уже в Бучу заезжали? Когда по нам просто со всех сторон, с разного калибра лупят? И что в этот момент вы подумали? Тогда я, я, уже не помню, что я тогда подумал. У меня был инстинкт самосохранения. Выжить. Я выживал. Было страшно или что? Да я бы так не сказал, нет. Ну, редко, когда вот, ну, прям рядом прилетит, ну, вот в метрах 15. Ну, хорошо, что дом стоял. Ну, да. Ну, сразу в лоб и в подвал. потом второй куда-то вот еще ближе. Ничего такого не было. Но вы же понимали, почему по вам стреляют? Нет. Нет? Нет. А потом поняли? Потом? Ну, да. И что? Почему? Mm. Может быть, потому, что вы не у себя дома, а в чужой стране, правильно? Ну пусть будет так. Но у вас было понимание, что гражданские – это защищенное, защищенное население? Его нельзя убивать, пытать. Значит, ему оружие нельзя брать в руки, да? Но ну вы думали, что вы идете воевать против гражданского населения? Да нет, населения? ну а что? Ну ваши ушли в Киев, ваши войска сбежали. Значит, нужно воевать с гражданскими. Ну, а гражданские берут оружие и стреляют по нам. Так можно, да. мне на него они смотреть, пока не рады? он мне пулю в башку пустит? Так может да. быть, это значит, что вам здесь не рады? А, что это а другая мне, страна? Ну, а мне Но вы вторглись в чужую страну. Да. В каком смысле, какое я вам дело? Вы же не у себя дома. Ну, то есть вы осознавали. Я солдат. Вы осознавали Служу то, что. Российская армия. Все. Мне сказали, я поехал на тот момент. — То есть вы в какой-то мере осознавали то, что вы сейчас воюете против гражданских, не против армии, потому что армии там не было, как вы говорите? — Ну да. Но это я понял уже потом, попозже чуть-чуть. Может, недели две, как в Киев зашли. Ну, вот уже зашли. — А есть ли какое-то сожаление к украинскому народу за то, что им приходится переживать из-за россиян? — Нет. А как вообще к Путину относитесь? Не знаю. Никак. Ну как никак? Это же все-таки ваш И президент. Президент. Да. Главнокомандующий. Так. Ну, верховного главнокомандующего. Так. все. Выбирают, значит, ну, лучше пока. Из всех, кто был. Из, дво... Из троих. Вы тоже так думаете? Ну, да. А жалеете ли сейчас о том, что Тогда безотказно вот так вот исполняли приказы командования? Нет. Почему? Не хочу отвечать. можете объяснить. Нет, не хочу. Ну, у вас какая-то. У меня был приказ, я выполнял его. Ну а вы думали о том, что приказ он Нет. может быть Нет. не собственно. Ты сначала закон. выполняешь, а потом уже обжалуешь. обжаловаешь. А думали о том, что может случиться, если вы сейчас, ну, не выполните его? Кто-то залезет другой за наводчика и выстрелит другой. Ну а сейчас вы уже понимаете, что некоторые приказы могут быть преступными, не все стоит исполнять. У солдата ну, есть приказ выполнять, но ну, а потом что будет, не, не знаю. Но есть понимание, что они могут быть ну, конечно, не совсем да. правильные. Да. Это понимание появилось уже после того, как вы вышли с Пучи? Наверное, в плену. Только. А как вы к этому пришли? Не хочу. Ну, то, что, ну, вот, обстреливают, ну, вот, у вас. Что именно? Ну, вот, то, что вот, над ее, ну, отсюда у нас пролетали ракеты и попали куда? В, в больничку. Когда мы сидели в 24 году, в, наверное, 8 июля это было, где-то так, ну, Кто-то ждал координаты на больничку. Там же могли и военные находиться, там же реабилитация. Понимание того, что преступные приказы могут быть, пришло после того, как вы увидели последствия удара ну, по макету? Да. Ну, некоторые там удары. Не один только он. Но этот был да. одним из таких. Да. Вы увидели эти фото и видео? Ну, тут у вас. Это по телевизору. А вообще удается смотреть какие-то новости? Вы понимаете, что сейчас происходит да. в Украине? Да. Угу. Вот, например, сейчас обсуждают перемирие. Вы верите, что Нет. Россия уйдет с Украины? Нет. А почему? Не уйдет. А куда они потом скажут? Ну, куда делся миллион солдатов? Как Россия это будет отвечать? И то, что все территории отдали, ну, такого не будет. То есть вы думаете, Нет. что это все нереалистично? И перемирия не будет. Мне так кажется. Если Зеленский не хочет отдавать территорию, Россия точно не отдает. А вы считаете, что Зеленский должен отдать территорию? У него выбора будет, не будет. А вы вообще как к перемирию относитесь? К какому вот этого вот 30-дневному? Ну, например. Да ну, его не будут соблюдать. С какой стороны? Ну, с обоих. Не а почему вы так думаете? Да не будут. То есть вы не верите в то, что Россия способна исполнять какие-то свои обязательства? Mm -hmm. Даже если вот будет пролетать «Шахет» где-то над городом, его собьют и он упадет в ну, какую-нибудь подстанцию. Все, ваши сразу тут новости развеют. Ну а как «Шахет» может летать в перемирии? Так э мир на чем сейчас 30-дневный? чтоб не били по, энергостру ну, по энергетике и инфраструктуре. А по военным же целям можно. А вы каждый день можете смотреть да. новости? А что вы читаете, смотрите? Какие У нас, ресурсы? Э, ну, вот, обычные вот эти вот единые новины. А можете рассказать, какие вообще здесь условия? Ну, здесь, как в тюрьме, в обычной. Ну, как? Я не знаю, я в тюрьме не сидела. Я тоже не сидел до этого. Ну, вы же знаете уже, как здесь… Ну, обычно. Я вот, например, вот до суда постоянно сижу в камере. Все. У меня четыре стены. Все. хорошо, что окна открываются. Не надо вот стучать в дверь, просить ручку. У нас свое сделано, как мы открываем. Вы также упоминали о том, что к вам приходил Красный Крест. Да. Сколько таких визитов было? Семь раз. И как это было, что они спрашивали, делали? Я уже к ним вопросов у меня нет. Я, не приезжали крайний раз перед этим в октябре, я им задал свои вопросы, они не решились. Я им задал э, по юридической планы. Они сказали, мы ничего не можем. Все, у меня к ним вопросы какие. А пошли бы служить и воевать снова после возвращения в Россию? Война не закончится, а буду воевать. Так какая цель снова идти воевать? Ну, отомстить просто, все. Это дальше ничего не буду говорить. Это вредить? Кому не, не буду говорить. Кому-то конкретно или в целом? В целом. В целом стране? Украине? Ну, если получится. А получится это что должно случиться? Не знаю. Полная оккупация Украины? Ну, полная не будет, мне кажется. Ну, Но... — Ну что, ваше понимание? — Заберем правило. много. Ну, — Много — это сколько? — Ну, как минимум, Херсон, Запорожье, Донецк — добить. Ну, а там... не знаю. — А вы не думаете о том, что в Херсоне, Запорожье и в тех городах, о которых вы говорите, там также гражданские могут быть вам не рады? Они вам там не рады — это Украина? — Пусть уезжают. В смысле, пусть уезжает, пусть если уезжают. это их земля, Но. их родина. Теперь они в Конституции в Все. Почему? Ну, На каком Захотелось основании? так России. Просто захотелось. А если так Украине... же, как и в 2014 году с Крымом. Все. А вы поддерживаете эти желания. Пусть, То есть пусть, они нормальные. Пусть. Расширяется. Малая земель, пускай еще вот берут. Вам мало конкретно? Мне нет. Походу, ну, вышли мало. Запорожье, Херсон — это путь до Крыма сухопутный. Тоже какая-то логистика есть. Но Крым тоже Россия отобрала в Украине. А, ну, в 2014 году. Да. Ну, все. А что это меняет? В каком Крым году? Крым ничей был. Вам его просто дали погонять. Ну, на прокат. Мне так кажется все. Ну как ничей, если это была территория Украины? Это при распаде просто СССР так получилось. То есть вы как считаете, что это Украина это исконно русские земли? Или ну как, можете объяснить, почему Украина должна отдать часть своих территорий? Почему? <связано> Хочу отвечать. Но вы просто говорите о том, что вы пойдете снова воевать. Ну, И нужно понять вашу мотивацию. Зачем вы идете? За землями, за территориями, за людьми, за деньгами. За всем. Так вы считаете, которое, какое правильное решение украинцам? Сложить оружие, не защищать свою страну? Пусть защищают. Будет больше смертей в Сон. Что у меня? Одним больше, одним меньше.